такая вот красивая у нас природа, офигенная. Я не знаю, в каком районе Казахстана, точнее в области, может быть еще красивее, чем у нас. Восток самый красивый город. Вон дядя Паша едет. Блин, в общем, у нас очень красивые, офигенные места. Так что приезжайте к нам на отдых. У нас вы кайфанете нереально. Рыбалка.
Мы с дядей Пашей на месте. Крутая бухта пиратов, да? Вообще офигенская. Я еще штаны наоборот надел. Точно дядя приедет, пизделей получу. Никто не расшифрует, да? Что за хрень? Заход? Не, я не понял, что там, блядь, чайка, что-то будет. Майна, наверное. Майна, это майна. Я прям чувствую. Пацанями. Интересно, как уйдет, блядь. Подозрительно. Я не пойду больше, я в галошах. Самое главное вот эту линию пройти, там толстый лед. Нормальный же лед, хороший. Не шипит же. Пойдемте, значит, вгружаться. Я буду. Здесь отдыхать ночевой вообще по кайфу летом. Как? Нет, а в том заливе был, в этом не было. Здесь вон на общак даже этот аппарат. Я не понял, где рыбачат. Где рыбаки рыбачат? Они же там в том заливе, вот за этой горкой. Ну, туда ушли, что ли? Отсюда? Наверное. Вон там, видишь, да, две кучки людей было. Не видел. Тимофеевка вот это же, правильно? Или вот это Тимофеевка? Вот это, по-моему. Блин, здесь так красиво. Ну, скорее всего, если с ночевой, туда они туда могли уйти. Мы хотели щуку половить, жерлицу поставить. Пока жерлица не да? Все, дядя Паша на штуки возьмет, подивись. Я думаю, да. Насчет этого не знаю, но в том есть. Я там на спине где-то щуку ловил. В конце лета. На спине щуку ловил. Да. Вот где вот две кучки людей. На силикон там окуня хорошо наловили. Да. Ну вот где мы разворачивались же. Там. Ну все, выходим на лед. Самое главное выйти, а там нормально будет. Промоина. Все. Вот и на лед вышли. Смело идем. Сейчас будем искать, двигаться, шевелиться. Поди нам сегодня еще и получится половить в этом прекрасном заливчике.
Товарищ он уже пробурил, но еще не сбрасывал, не скидывал кормачаки. Будем пробовать. Поди что и поймаем.